К вам домой пришла полиция. Имеете ли вы право не открывать двери? Если к вам пришел полицейский или полиция пришла по какой-то причине, в принципе, вы имеете право не открывать двери, не вступать с ними в контакт. Исключением из правил является тот случай, когда полиция осуществляет неотложные следственные действия или пришла к вам домой с соответствующей ухвалой, которая позволяет им войти в квартиру, ухвалой суда.